Добрый день! Отгадайте, что это за пакетик. Если вы говорите, что это кофе, вы абсолютно правы. Это кофе торговой марки Треви, сорт премиум, зелененького цвета. Мы с вами в предыдущих видеообзорах уже описывали этот интересный продукт. Состоит кофе премиум из нескольких арабик, а именно четырех арабик. Но сегодня мы поговорим с вами не о вкусовых характеристиках, а больше о способе заваривания. Вот это вот такой сашет. В нем упакован молотый кофе в специальной упаковке для заваривания вот таким способом. Дрип кофе. Слово дрип на английском означает капать или капельный. И это говорит о том, что заваривается этот кофе таким уникальным образом, что по капельке он стекает и заваривается. Ну, мы с вами сегодня не просто услышим, увидим этот пакет, но, конечно же, заварим. Давайте посмотрим, что еще мы можем найти на задней части этого сашета. Здесь такая большая наглядная инструкция, пошаговая. Первое, что нужно сделать, это открыть упаковку. Здесь написано, как правильно его разместить и показано. Третий шаг ⁇ это добавить кипяточка с использованием специального чайника с тоненьким носиком. Но если нет такого чайника, и обычный чайник подойдет. Ну и в конечном итоге вытащить его из чашки после 2-3 минут заваривания и наслаждаться этим кофе. Здесь вся необходимая маркировка есть. В верхней части есть засечка, которая показывает нам, где отрывается этот пакет. Давайте с вами это сделаем. Вот так вот очень легко открывается. И достаем этот интересный пакетик. Вот так он выглядит. На ощупь очень приятный пакетик. Уже появился такой Тонкий запах арабики. Вот такие картонные уши у этого пакетика. Но в верхней части, видим, запайка. И здесь написано open. То есть нужно открыть, точнее, оторвать эту верхнюю часть. И мы тоже с вами делаем это. Очень легко это делается, потому что специально уже здесь... Готова линия. Ох, какой аромат. Я вам могу показать этот молотый кофе. В дрип кофе используется специальный помол. Почему специальный? Потому что если он будет слишком круп, крупный, да, то добавляя воду, он не будет успевать завариваться. Если он будет слишком мелкий, мы нальем сюда воды и он будет еле-еле капать и поэтому нам придется очень долго ждать поэтому здесь специальный э, помол я сегодня подготовил тоже вот такой вот стеклянный кофейный стакан из э, э, двухстенного стекла давайте оденем наш дрип пакетик вот смотрите как красиво он одевается вот с такими ушками ну и заранее я уже поставил чайник Давайте добавим обычный чайник и давайте добавим сюда водички. Вот так тоненькая стройка. Я стараюсь по всему периметру добавлять. Ну и вот я добавил самый верх и теперь немножко останавливаюсь, потому что не хочу, чтобы выбегала э, жидкость через края, потому что в моем стакане будет кофейная взвесь. А мне это неприятно. Вот она уже немножко осела. Я еще раз немножко добавляю кипяточка и останавливаюсь. Этот стакан э, как раз имеет размер 150 миллилитров, как указано это на упаковке что здесь 120-150 миллилитров указано и ждать 2-3 минуты мы с вами не будем ждать 3 минуты я выключу камеру а через 3 минуты ее включу и мы с вами попробуем этот кофе ну вот теперь истекли эти 3 минуты посмотрите наш кофе до краев наполнен вот так за ушки очень легко мы его приподнимаем последние капельки стекают в наш стакан обратите внимание мы можем немножко помочь вот так сдавливая немножко ушки Ну и вот, видим, уже еле-еле начинает капать. Мы выбрасываем этот стакан, этот пакетик. Ну и мы получили вот такой вот напиток. Обратите внимание, он такой достаточно плотный получился. Мы не будем описывать вкус, но коротко могу сказать, давайте я все-таки попробую. Сразу можно сказать, что это нерастворимый кофе. Потому что э, тот, кто привык пить качественный натуральный кофе, он уже не сможет пить растворимый. Этот кофе э, не хуже, чем кофе, который заваренный дома э, в кофемашине, автоматической или гейзерной. Он не хуже, чем э, в кафе даже некоторых. Поэтому... Э, очень достойный кофе. Где его можно заваривать? Да везде, где есть кипяченая вода. Если вы собираетесь, например, в командировку, на отдых, на пикник, да куда угодно, вы можете взять с собой этот кофе для того, чтобы наслаждаться непревзойденным вкусом натурального молотого кофе. Так что, пожалуйста, пробуйте дрип кофе. Наслаждайтесь.